В компрессионных кольцах, кстати, много кто вопросы задает, как их правильно ставить. Короче, черные — это второе кольцо. Блестящие — это идет в основном всегда самое верхнее кольцо. И вот надпись есть топ. Это значит кверху. Если надписи топ нету, есть просто надписи. Ориентируемся, сводисты. Ориентируемся просто на надписи. Вот, с другой стороны надписи нету. Если нету надписей и слова топ, бывает просто точка стоит. Ориентируемся на точку.